Поглядите-ка, ребята, роет землю экскаватор. Асфальтоукладчик асфальт уложил. Потратил на это немало он сил. Есть на стройке великан, звать его подъемный кран. Груз тяжелый высоко, поднимает он легко. Каток дорогу разровнял, каток асфальт утрамбовал. Дорогу строить грейдер помогает. Песок и гравий он рассыплет, разровняет. Поднял кузов самосвал. Выгружать песок он стал. Бетономешалка на стройке нужна. Бетон и мешает, и возит она. Автокран силен, как слон. Трубы разгружает он. Вот бульдозер на площадке разровнял всю землю гладко. Чтоб крепко дом стоял на сваях, копер их в землю забивает. Если тебе понравились мультики, подписывайся на мой канал. Пока!